Здравствуйте, Девы! Сегодняшний таро-прогноз мы делаем для вашего знака Зодиака. Расклад на следующую неделю, а именно неделя с 19 по 25 января. Давайте мы посмотрим, что же ожидает наших Дев, какие карты вам сегодня выпадут, что интересного у вас произойдет и к чему вам следует быть готовыми в этот отрезок времени. Я напомню вам, что это общий таро-прогноз, что он не персональный, но надеюсь, что большинству из вас он подойдет, что окажется полезным, и вы сможете найти много общего с тем, что происходит непосредственно в вашей ситуации. Поэтому пишите ваши комментарии, оставляйте ваши отзывы. Не забывайте также подписаться на мой YouTube-канал, если вы еще этого не сделали. Девы, также напоминаю вам, что это общий расклад. Возможно, какие-то дни у вас будут несколько смещаться или меняться местами, но у большинства, я думаю, расклад отыграется по дням. Пока я перетасовываю эти колоды, напоминаю, что мы расклад делаем с понедельника по воскресенье, то есть на каждый день недели достаем карту и смотрим на те комбинации, которые, соответственно, у вас получатся. И исходя из этого делаем уже выводы и пытаемся разобраться, почему именно эти карты у вас выпали. Итак, повторяюсь, неделя с 19 по 25 января для Дев. Что же ожидает Дев? Понедельник. Вторник. Среда. Четверг. Пятница. Суббота. Воскресенье. Итак, первая карта у вас — карта правосудия, карта справедливости, возможно, каких-то кармических ситуаций в вашей жизни, которые здесь происходят, а также желание здесь добиться ответственности в каком-то вопросе, может быть, честности, когда вы честно говорите о том, что для вас важно, чего вы хотите. Кто-то из вас решает какие-то бумажные вопросы, юридические вопросы, какие-то вопросы с документами. Если вы подписываете какие-то бумаги, старайтесь быть очень внимательными к деталям, обращать внимание на детали, чтобы не попасть ни в какую проблемную ситуацию. Также правосудие в целом говорит еще и о работе или обращении в какие-то госструктуры, госучреждения. Возможно, общение с человеком знака весы, потому что это карта весов. Но вот здесь вот изображены так люди, которые ссорятся. То есть может возникнуть какая-то ситуация спорная, которую вам захочется в этот день решить. Может быть, это кармическая ситуация, которая имеет место, и она должна произойти там, допустим, на этой неделе. Но давайте посмотрим, что же здесь еще может быть у Дев на понедельник. К карте правосудия семерка кубков. Какие-то планы, какие-то мечтания, какие-то фантазии, касающиеся решения каких-то вопросов с документами. То есть, опять-таки, здесь нужно быть осторожнее, чтобы вас не обманули, потому что вы можете находиться в состоянии какой-то иллюзии, и здесь можете не совсем трезво оценить ситуацию, не совсем четко увидеть какой-то вопрос, связанный с бумагами. Опять-таки, поэтому нужно быть осторожнее по семерке кубков. Могут быть какие-то трудности с документами, могут быть какие-то препятствия, которые у вас здесь возникают на вашем пути здесь, или какие-то переживания, что вы неправильно поступаете или неправильное решение принимаете в каком-то споре или в каком-то разногласии, соответственно. Так, по семерке кубков. Дальше идет рыцарь жезлов. Это огненный знак, это огненная стихия. Может быть, общение с огненным знаком, лев, овен или стрелец. А также вы можете здесь проявить качество этого рыцаря жезлов. И да, в других колодах он такой, знаете, куда-то мчащийся, такой весь искрящийся в огне. Этот рыцарь жезлов, то есть темпераментный, импульсивный, принимающий быстрое решение, готовый рисковать. Но здесь вот даже не знаю, по рыцарю жезлов этот рыцарь жезлов почему-то стоит, никуда не двигается. Хотя основное это значение у него проявление вот этой нетерпеливости и готовности рискнуть. Возможно, вы так делаете, а возможно и нет, не знаю, исходя из такой колоды. Но давайте посмотрим дополнительную карту для Дев. Что же здесь у вас еще выпадет? Карта королева мечей.
Все-таки очень много здесь, опять-таки, воздушного какого-то знака, может быть, общение с весами, близнецами или водолеями. Карта показывает здесь еще ирисы, да, в вазе, то есть, скорее всего, здесь речь о том, что вы стараетесь поступить мудро, вы стараетесь здесь быть очень внимательными к каким-то деталям, проницательными, вы стараетесь здесь быть разумными в своих решениях и честными, и справедливыми, да. И да, здесь может речь идти про амбиции, про карьеру, про ваше желание строить свою карьеру. И по рыцарю жезлов вы очень активно это можете здесь сделать. Но тем не менее, опять-таки, вы не совершаете каких-то импульсивных действий. Поэтому да, действительно, несмотря на то, что это рыцарь именно жезлов, вы тем не менее, правда, здесь не бежите куда-то, не торопитесь, не рискуете без меры. То есть вы все продумываете, все свои шаги, все свои действия. Карта шута, карта большей легкости и открытости, которая у вас есть в среду. Вы здесь более легкомысленны, возможно, в каких-то вопросах. Вас не пугает неопределенность, которая ждет вас в будущем. Также вы готовы к каким-то новым начинаниям для вас, новым шагам, новым этапам в жизни и каким-то переменам, которые могут у вас произойти по шуту. Кто-то здесь может даже куда-то поехать. Здесь же двойка мечей по этой карте, по двойке мечей. И вот здесь вот интересно, потому что шут, он шагает в пропасть, как будто бы не боится оступиться, не боится сделать ошибку, а двойка мечей, она наоборот про то, что вы стараетесь как будто бы хорошо продумать, стоит или не стоит этот шаг в пустоту делать. То есть все-таки вы, девы, такие более приземленные, да, люди, вы более такие продуманные, и вы не хотите рисковать вот на удачу. Вы все-таки стараетесь здесь продумать эти действия, вы стараетесь подумать, стоит ли или не стоит этот шаг здесь делать. Вот и здесь интересно, да, то есть какой-то новый этап, который у вас может начинаться, но вы стараетесь максимально продумать. Все, может быть, сдержать какие-то свои эмоции или какие-то свои лишние шаги не сделать в данном случае, особенно в отношениях там, с другом или с любимым человеком, то есть проявить какую-то стойкость вот в той ситуации, что у вас сейчас что-то происходит, да, с переменами, что-то новое в вашей жизни. Также, если у вас здесь появляются какие-то новые знакомства, допустим, новые отношения или что-то вот новое, вы тоже можете так настороженно немножечко к этому относиться. И карта пажа мечей, воздушная стихия, вы присматриваясь, оцениваясь, там, знаете, рассматривая детали, пытаясь разобраться проницательно в каких-то вещах здесь, пытаетесь разобраться, ваше это или не ваше, нужно вам это или не нужно. То есть рассматриваете эти возможности и стараетесь здесь быть честными прежде всего с собой, насколько вы действительно всей информацией владеете. То есть стараетесь в чем-то разобраться для себя. По двойке пентаклей опять-таки взвешиваете все плюсы и минусы, все за и против, как будто бы очень такой, знаете, подход оценочной, да, взвешивания ситуаций по двойке пентаклей. Несмотря на то, что здесь и эмоции могут у вас колебаться от радостных до настороженных, от какого-то движения, активности до паузы и приостановки в своих действиях, чтобы не сделать чего-то лишнего. То есть вот она двойка, это вы так умело балансируете здесь, как жонглер этими пентаклями в этой ситуации. Карта Луна, карта сомнений и страхов, которые могут быть у вас в пятницу. Почему-то вы переживаете, что что-то может быть опять-таки от вас скрыто, вы что-то не до конца о чем-то узнали, что-то может быть как оборотная сторона Луны для вас неизведанным, чем-то тайным, вы боитесь этой неизвестности, которая вас ждет впереди в пятницу. И также здесь может быть какая-то неуверенность в себе или боязнь, что вас обманут по Луне. Давайте посмотрим еще в пятницу. Девы, здесь же карта рыцаря пентаклей. То есть опять-таки не торопиться, не торопите события, старайтесь постепенно, поэтапно идти, потому что вы опять-таки переживаете по карте Луна, у вас есть много страхов или боязней, что что-то может пойти не так, или что кто-то может вас обмануть, или вы не совсем доверяете какому-нибудь человеку. Возможно, по рыцарю пентаклей вы проявляете такую вот терпеливость, то есть не торопитесь, да, спокойно идете своим путем, события как должны, так развиваются. Кстати, ваша стихия, да, карта рыцаря пентаклей,
Дальше идет карта короля Пентаклей, земной знак. Девы, тельцы, козероги. Ваша карта. Девы, может быть, общение с таким вот земным знаком, как я уже сказала. По королю Пентаклей здесь может быть ситуация, где вы оцениваете, не знаю, свой бюджет, свои какие-то планы, касающиеся финансов на будущее, вложить деньги во что-то или нет, отложить еще денег, скопить на какую-то более крупную покупку или нет. То есть какие-то размышления, касающиеся вашей стабильности в будущем. Карта короля Пентаклей. Может быть, если вы в паре, вы обсуждаете какие-то вопросы вашего совместного бюджета в будущем. То есть какой-то такой подход, может быть, здесь планирование, но при этом 12-я карта в старших арканах, карта повешенная здесь показывает, что вы пересматриваете свое отношение к бюджету или к тем деньгам, которые у вас есть. Возможно, вы пересматриваете отношение к какому-то земному знаку или что-то вот меняете в своих взглядах, собственно, потому что сможете посмотреть на вещи по-другому. Вы получили определенный опыт, и у вас здесь есть такое озрение, понимание в другом контексте вещей. И дальше 6 жезлов, карта успеха, победы, карта мудрого решения, которое вы здесь выносите, возможности быть в центре внимания, возможности быть услышанным по 6 жезлов, когда вас узнают другие люди или смогут услышать вашу точку зрения, может быть, согласиться с ней и сказать, что действительно, там, не знаю, вы правы, заметить у вас какие-то лидерские качества. Вы в целом по тузу кубков можете здесь какой-то, знаете, как ходить на свидания, ходить туда, где вас рады видеть, туз кубков, где вы получаете много эмоций, много признания, любви, внимания в свой адрес по тузу кубков. Также здесь могут быть какие-то успешные для вас радостные события. Может быть, вы здесь успешно завершаете победно какое-то дело. И да, вот опять-таки по тузу кубков вам есть что отметить. Это как какое-то важное для вас празднование или важное событие, может быть, какой-то подарок судьбы, который вы здесь получаете, соответственно. Но в целом очень хорошая карта на воскресенье. Итак, дорогие мои, на этом сегодняшний таро-прогноз для вашего знака зодиака, для дев, мы завершаем. Я всем желаю всего самого хорошего. Берегите себя и до скорого!